Вызывали меня как свидетеля. Я дал исчерпывающие ответы на все вопросы, которые мне задали. Я за выполнение закона. То есть вызвали, значит пришел. Если бы я чего-то боялся, я бы не баллотировался на должность мэра города Днепропетровска. Мои оппоненты больше года, находясь у власти, под микроскопом, под лупой, проверили каждую мою подпись. Ничего не нашли и не смогли открыть даже ни одного уголовного дела. Через две недели когда меня люди поддержат, я стану мэром Днепропетровска, я в это верю. Я сложу депутатский мандат, у меня не будет никакой депутатской неприкосновенности. Доверие жителей Днепропетровска для меня гораздо важнее, чем любая неприкосновенность. Через задайте вопрос следователю, он мне сказал, что это тайна слиства. Конечно, я рассматриваю как прямое давление власти на меня, как на кандидата в мэра города Днепропетровска. С какой целью? Ну, как давление. Ну, я же оппозиционер. Я не могу, я не могу прокомментировать вызовы других депутатов от оппозиционного блока. Вы, наверное, лучше спросите у них. По мне... Был вызов как свидетеля, и я дал исчерпывающие ответы на каждый из вопросов, которые мне задали. Еще такой вопрос. В понедельник Виктор Шукин а говоря о том, что генпрокуратура вас вызывает на допросы в качестве свидетеля, упомя... говорил о тех вещах, что он... они продолжают бороться с коррупцией, и вы не единственные депутаты, которые в дальнейшем будут еще вызывать. То есть он так негласно да, вот вас перечисляет к этой категории. Как вы можете это прокомментировать? Через две недели, когда меня поддержат люди, я стану мэром города Днепропетровска, я сложу депутатский мандат. То есть я потеряю депутатский иммунитет, депутатскую неприкосновенность. Я этого не боюсь, абсолютно. Мне важнее доверие жителей города. Шокин заявлял, что это еще по делам Майдановским. Это имеет какое-то отношение к делам Это не имеет никакого отношения к этим делам. Никакого состава преступления тут и нету, и даже теоретически быть не может. То есть... Это однозначная позиция адвоката.